Офицеры, сержанты, административные, госслужащие и технический персонал на торжественное мероприятие были приглашены все представительницы слабого пола, вне зависимости от звания и должности. Также в зале присутствовали женщины-ветераны органов внутренних дел. Чтобы создать эффект настоящего праздничного сюрприза, руководство ДВД до мелочей продумало программу. С поздравительным словом от имени мужской половины выступил заместитель начальника ДВД Виктор Букреев. И в нашей области сегодня наравне с мужчинами около 340 женщин выполняют задачи по профессиональной по профилактике преступления, охране общественного порядка и обеспечению общественной безопасности, в том числе из них 15 руководителей. Искренние слова поздравления прозвучали и от Совета ветеранов ДВД. Далее наиболее отличившиеся сотрудницы получили благодарственные письма. Пятерым сотрудницам были вручены очередные специальные звания. Накануне 8 марта в ДВД провели соревнования по многоборью. Итоги озвучили в этот праздничный день. Лучше признана команда аппарата ДВД. Второе место завоевали участницы из Управления специализированной службы охраны. И третья команда Департамента комитета уголовно-исполнительной системы. Призеры получили кубки, грамоты и ценные подарки. Яркие выступления североказахстанских профессиональных артистов также в подарок прекрасной половине областного полицейского ведомства. Кульминацией программы стало вручение букетов живых цветов полицейскими каждой из присутствовавших. С праздником, милые, дорогие, славные наши хрупкие женщины. Кроме этого, в честь празднования Международного женского дня все сотрудницы органов внутренних дел области поощрены денежными премиями. Индира Калиева при содействии пресс-службы Областного департамента внутренних дел.